Если у вас кашель, как у меня, вот лучший рецепт от моей бабушки. Берем лук, нарезаем. Берем мед, кладем мед в лук, перемешиваем. И вот где-то через полчаса появляется вот такая вот жижица, и это и есть наше лекарство. Берем вот так вот ложечку и вот так вот делаем. Глотаем и делаем так раз в 2 часа в течение дня. И кашель как рукой снимет, завтра будете как огурчик. Всем здоровья желаю.